хочу поиграть в новую игру. Тогда неси шланг, Тро-Тро. Я сейчас. Можешь включать воду, Тро-Тро. Зеленая, белая, и ты красненькая. Итак, начнем рыбалку. Ой, мимо. Ой, опять мимо. Какая-то вредная красная рыба. Попробую зеленую. Папа, папа! Что случилось, Тро-Тро? Ну, рыбки же, не могу никого поймать. Нужно быть чуть-чуть терпеливее, Тро-Тро. У тебя все получится. Попробуем. О! Вот так. Ха, да! О, мы поймали рыбку, еще одну. Тро-Тро, Тро-Тро, можно я с тобой? Я хорошо ловлю рыбу. Смотри. Вот и все. А да, это мое. Эй! Совсем забыл. У меня же есть такая же. Сейчас принесу. Устроим состязание. Давай, только я выиграю. Готов? Давай. Рыбка. Утка. Рыбка. Утка. Привет. Что, у вас соревнования? Угу. Подождите, я с вами. Простите. О, Лили, из-за тебя я промахнулся. У меня красненькая. Так нечестно. Эй, Лили, можно только по одной, а то с очком слишком просто ловить. Ладно, давайте положим всех в воду и начнем сначала. Давай. Тро-тро, Лили, Бобо, чай готов. Как много в бассейне игрушек. Да, много. Мы пригласили на чай много друзей. Осталось только их украсить. Смотри, сколько я всего набрала, Лили. О, да. Да чего, будет весело? Здравствуйте, цветочница. Я хочу купить у вас букет цветов. Это будет стоить один пирожок. Совсем недорого. Я беру. Спасибо. Показываю. Здравствуйте, пирожница. Ням-ням. Какие у вас чудные пирожки. Ой, извини, Зои, я не хотел в тебя попасть. Вы что, играете в рынок? А можно нам с вами? Да, но что вы собираетесь продавать? Я придумал, что я буду продавать. Я сейчас... А я не знаю, что продавать. Может, пирожки? О, нет, что-нибудь другое. Пирожница. Подходи, подходи, подходи. Кто хочет играть в интересную игру? Одна игра стоит пирожок или букет цветов. Подходи, подходи. Я хочу играть. Сейчас... Вот мой букет цветов. Спасибо, прошу вас. Да, да, да. Теперь я.
Бубу, я дам тебе пирожок за игру. Ладно, пожалуйста. Как весело! Я принесу еще пирожков, чтобы заплатить. Я тоже! Я буду платить букетами цветов. Я знаю, что делать. Никуда не уходите. Куда это он? Работа. Я развожу товары. Вам срочная посылка, девочки. Для вас работает служба доставки Тро-Тро. Вставай, Тро-Тро! Скоро нам пора ехать на море. Нет, я хочу спать. Мне надо собрать чемодан, а тебе твой рюкзак. Когда встанешь, выбери игрушки, которые возьмешь с собой. Я возьму все. Все не получится, малыш Тро-Тро. Только то, что влезет в рюкзак. Вставай, Тедди, мы едем на море. Ты увидишь море, оно синее, с белой пеной и с волнами. Еще там песок, по нему мягко ходить. На пляже я выкопаю для тебя прудик. А еще я попрошу у мамы сачок, чтобы ловить креветок. Обожаю креветок. Пойдем выбирать игрушки. Чтобы делать замки, нужен совочек, ведерце и грабли. О, моя удочка! Знаешь, Тедди, она никогда не плавала в море. Это веселее, чем в ванне. Самолет. Что еще? Паровоз. Так, почти все. Хотя нет. Еще две машинки. Брум-брум. Все, рюкзак полный. А на рукавнички? Без них я не могу плавать. Придется что-то вытащить. Вот мои нарукавнички. Теперь все. Но как же мне это нести? И машинки тоже нужно взять. Я что-то придумал. Мама убрала его сюда. Да, вот он. К мне шел, видишь, Тедди? Ты понесешь в нем машинки. Готово, Тедди. Твой рюкзак собран. Ты уже готов, Тро-Тро? Я выбрал игрушки, они в рюкзаке. Вот мама. Молодец, Тро-Тро. Все игрушки? Только Тедди тоже понесет свой рюкзак. Он хочет быть как я. Он поедет на море с рюкзаком. Когда я вырасту, я буду строить дома. Вот и все, дом готов. Ой, бабах! А как?
вырасту, то стану чемпионкой по роликам. А я великим футболистом. Тро-тро, не играй в футбол в доме. Ладно, мама. Идите на улицу, вас там ждет Зои. Пойдем, Лили. Давай играть в пилотов взрослых. Мы вот такие. Ты хочешь играть? Хочу. Пилоты, приготовиться. О, мы прыгаем с парашютом. Я прыгаю за тобой. Эй! Оу, я лечу. Теперь мы путешественники. Мы идем по очень опасному мосту. Хоп! Берегитесь, там внизу крокодилы. Как будто я тебя спас. О, спасибо, Тро-тро. Путешественники отправились в джунгли. Берегись, лев идет. Нас преследует лев. Теперь ты, Лили, лови. Ага! Зои, лев уже близко. Зои. Да, мы ура, спасены! Мы спасены. Тро-тро, Лили, Зои, пора обедать. Давайте, как будто мы три страшных тролля, которые едят все. Скорей! Скорей, Тедди, покатаемся теперь на машинке. Ой, послушай, Тро-тро, тебе нужно убрать свои вещи. О, но я не могу убрать все. Неужели? Почему же? Ну, просто я еще маленький, я еще малыш. Правда? По-моему, ты не такой уж малыш. Чтобы быть малышом, надо найти детскую бутылочку. Ха, вот она. Ха, и еще соску. А еще фартучек. Теперь мне не хватает только одного. Детская коляска. О. Ох, какая жалость, что с коляской не пускают в кино. В кино? О, да, ты права. Очень жаль. Там как раз идет фильм про ковбоев. Про ковбоев? Ну да не беда. Точно, мы сходим в песочницу. Да-да, песочница ведь для малышей. О!
Подожди-ка, Тро-Тро, что ты делаешь? Ты что, не видишь? Я уже большой, вот. Я больше не малыш. Я, Тро-Тро, самый большой ковбой. Тро-Тро, пора домой. У нас был бег в мешках. Я победил, я лучший. Да, милый, ты победил, а теперь вылезай из мешка. Я не хочу, это счастливый мешок. Папа, я выиграл, смотри, как я прыгаю. Тро-Тро, хватит, ты же можешь упасть. Не волнуйся, папа, я не упаду. Ну, как хочешь. Только поиграй у себя, пока я здесь готовлю. Хорошо, ладно. Осторожно, Тро-Тро. Дэдди, я победил. Ура, ура. Во что бы поиграть? Ой, мешок упал. Тогда нет, лучше поиграю в мяч. Ой, в мяч тоже не получится. Придумал, я устрою бег в мешках. О, видел бы ты его, он скакал как маленький слоненок. Тро-Тро, Тро-Тро, брось свой мешок, ужин готов. Иду. Ты будешь есть в нем? Да, смотри. Ой. Вот и все, папа, я сел. Ну, все, мой попрыгунчик, ешь свой ужин и отправляйся в ванну. Да, мама. Тро-Тро, скорее иди в ванную, вода теплая. А вот я и здесь, я здесь. О, нет, Тро-Тро, ты не будешь мыться в мешке. Никогда. Но это же мой счастливый мешок. Я не могу без него. В мешке ты в ванну не полезешь, Тро-Тро. Иначе он промокнет. Я придумал, мама. Видишь, мама, Тедди следит за моим мешком. Ты что, будешь спать в мешке, Тро-Тро? Да, а можно, мама, мне спать в нем? Ладно, ложись в нем спать, но только сегодня. Спасибо, мама. Ла-ла-ла-ла-ла. И запаха нет. О, ну и ну, как же жарко. О, вода так освежает. А цветы тоже хотят воды. Я дам им попить. Ой, как тяжело.
цветы, а не земля. Со шлангом мне будет попроще. Ну-ка, Тедди, держи. Попил, Тедди, а цветы-то нет. Ой, ой. О. Нужно много ведер. Слишком много, мне не справиться. А? А? О, дождик начинается. Да, да, да. Дождик, вода, вода. Смотри, Тедди, цветы спасены. Спасибо дождику за помощь. Спасибо тебе, дождик. Сегодня я наряжусь тигром. Ой, я рычу как тигр. Я прыгаю как тигр. Я страшный как тигр. Мне не хватает чего-то, чтобы быть тигром. Ха, вот же. Вот теперь я тигр. Я рычу. Я прыгаю. Я всех пугаю. Не бойся, Тедди, тебя я не трону. Я голоден, голоден, как тигр. Не бойся, Тедди, я тебя не съем. Тигры ведь не едят мишек. Я умею охотиться в джунглях. Я умею красться бесшумно. Шш, не шуми. Меня не должны видеть. Вкусно пахнет. Спасайся, мама, а то я тебя сейчас съем. О, спасите, тигр, тигр. Блины, обожаю. А? Но кто съел мои блины? Ничего нет. Это не я. Тигры же только мясо едят. Мама, а тигры целуются?
нравится Зои. Мама! Мам! Мама, как мне понравится Зои? Ну, попробуй сделать ей комплимент. А что это значит? Это значит сказать ей что-нибудь приятное. Спасибо, мама! Значит, сначала мне нужно потренироваться в комплиментах. Ты самый красивый мишка в мире. Делать комплименты просто. Мячик, какой ты круглый. Это легко очень. Это проще простого. Знаешь, яблоня, ты такая большая и зеленая. О. О, да, яблоня, спасибо за спелое яблочко. Спасибо, так вкусно. Ой, как же вы прекрасно качаетесь, качели. Ой, это же Зои. О. Ой, я не смогу. Попробую еще раз. Ромашечка, у тебя такие красивые лепестки. Да, точно. Теперь можно сделать комплимент Зои. Привет, Тру-Тру. Ты такой смешной. Ты похож на золотую рыбку. Зои сделала мне комплимент. Золотые рыбки славные. Зои сделала мне комплимент, я ей нравлюсь. Тедди потерялся. Где же он может быть? Наверное, в кустах. Тедди, ты здесь? Ну, где же ты прячешься? Где ты можешь быть, Тедди? Мама, я потерял Тедди. Он исчез. Ты искал его в доме? Да, везде. Поищи там, где Тедди не должно быть. Правильно! Он спрятался под папиным креслом. Для смеха. Тедди там нет. О, может быть, он здесь? И тут его нет. Может, он есть хочет? Что тебе тут нужно, Тру-Тру? Я же Тедди ищу. Ну, откуда он здесь? Закрой дверцу. Ну, где же он? Тедди пропал! Навсегда. Не волнуйся, Тру-Тру, где-то он должен быть. Пей молоко, и все пройдет.
Какой сегодня день, мам? Суббота, Тро-Тро. А что? Я нашел его! Да, ура! Да! Я нашел его! Я нашел Дэдди! Молодец, Тро-Тро! И где же он прятался? Он был в вашей кровати! Я вспомнил, что по субботам Тедди любит полежать с мамой и папой. Ну да, конечно. Мой малыш Тедди, ты нашелся. Ты меня разбудила, птичка. Ты нехорошая. Мама! Мама! Привет, малыш Тро-Тро. Как спалось? А где мама? Мама на работе. Давай одевайся и приходи завтракать. Тедди, ты где? Папа, папа! Тедди пропал! Посмотри под одеялом. Чё ты прячешься, нехороший? Лежи один, будешь знать. Нехороший. Ты сделал какао, как у мамы? Не волнуйся, мама мне все объяснила. Попробуй, Тро-Тро. Чашка горячая. Подуй, и все остынет. Нет, лучше я пока поиграю. Мой замок! Папа! Папа! Он сломался. О, Тро-Тро, знаешь, почему он сломался? Потому что ты не выспался, и тебе нужно в кровать. Слушай, Тедди, птичка поет так красиво. Глупые носки, они разные. Эй, где ты прячешься, носок? Вот он. Привет, папочка. Муа. Пойду пить какао. Папина какао вкусное, даже холодное. Ну что, малыш Тро-Тро, больше не ворчишь? Нет. И скоро ты увидишь суперзамок, который построил выспавшийся Тро-Тро. Обожаю ролики. А я еще не знаю. Самое лучшее, что не нужно брать с собой ботинки. Давай, Лили.
Да. Как ты стоишь? Кататься на роликах не так уж просто. Эй, из-за тебя я упаду. С тобой сложно. Я лучше сам поеду. Вот так. Кататься на роликах непросто. Все, я больше не хочу. Хуже всего в роликах, что нельзя пойти домой в ботинках. Ей холодно на снегу. Ей бы не помешал домик и немного еды. Скворечник у нас должен быть на чердаке. О, папа, можешь принести его? А я схожу за хлебными крошками. Покрашенный скворечник будет совсем как новый. Потерпи, птичка. Я уже крашу крышу. Скоро закончу. Вот и пришли. Давай-ка скворечник, Тро-Тро. Я повешу его. Ау, птички! Птичий ресторан открыт! Тро-тро, готово. Подними меня, я насыплю туда крошек. Теперь, Тро-тро, чтобы птички прилетели, надо спрятаться. Ну, где же птички? О, вон одна. Ой, птички стали ссориться. Эй, так нельзя. Нельзя ссориться, а то не получите крошек. Вернитесь.
Вот и все, так-то лучше, они поняли. Теперь они не будут голодать. Ура! Здорово дружить с птичками! Что ты делаешь, Тро-Тро? Учитель раздал нам пакетики с семенами, чтобы мы их посадили. Тебе нужен горшок и земля? Правильно, папа. Схожу за ними в сад. Чтобы вырос цветок, нужен горшочек. Набираем землю, не слишком много. Высыпаем семена. Вот так. Присыпаем сверху, чтобы было теплей. А потом поливаем. О, как тяжело. Побейте-ка семена. Вот и все. Теперь они прорастут. Растите семена, я вас жду. Ну, смелее. Ну, что такое? Чего вы не растете-то скорей? Папа! Я посадил семена, они не растут. Не растут и все. Все в порядке, Тро-Тро. Но почему? Я тебе объясню. Подожди здесь. Ох. Ты знаешь, кто на этой фотографии? Это мой друг? Нет, Тро-Тро. Это я, только маленький. Ты был маленьким? Я не всегда был таким большим, как сейчас. Правда? Да, правда. Чтобы расти, нужно время. Как и семенам, которые ты посадил. Нужно быть терпеливым, Тро-Тро. Кажется, я понял. Мы еще увидимся. Чтобы расти, нужно время. Гонка. Я бегу, Бубо. Все, я готов к гонке, Бубо. Спорим, я первый добегу до яблони. А вот и нет. Раз, два, три, марш! Эй! Эп! Ой. Смотри, я перепрыгну и не промокну. Я тоже перепрыгну и не промокну. Ай, ой, почти.
щекотно. Колется. Вниз бежать проще. Давай чуть-чуть отдохнем, Бобо. Знаешь что, Тро-Тро? Самое главное – это правильно дышать и побольше бегать. Тро-Тро, Бобо, идите пить чай. А, что? Уже пора? Эй, подожди, Тро-Тро! Бегу, мама! Холодно! Я хочу есть! Молодец, Тро-Тро! Теперь ты выиграл! От гонки всегда хочется есть. Самолет взлетел! Самолет приземлился! И я тоже взлетел! А теперь приземлился. Эй, что ты за мной повторяешь-то? Это игра, можно повторять. А? Да? Давай! Ура! Повторяй за мной! Хоп, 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 хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Теперь я. Раз, два, три, сел. Раз, два, три, сел. Раз, раз, два, три, сел. Раз, два, три, сел. Раз, два, три, сел. Раз, два, три. Эй, моя очередь. Чу-чу, чу-чу. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу. Что вы делаете? Повторяем друг за другом. Хочешь с нами, Лили? О, да! Поезд отправляется. Чу-чу, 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 чу-чу-чу, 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 чу-чу-чу. Теперь моя очередь. Это будет танец. Ясно. Давай. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Крутим, крутим. Крутим. Хорошо, теперь все сначала. Раз, раз, два, три, четыре. И крутим. Теперь дальше. Оп, оп, сесть и прыгнуть. Оп, оп, и прыг. Бобо, ты не повторил. Ты ошибся. Запоминайте, это очень сложно. Все сначала. Вот увидишь, я повторю все без ошибок. Раз, раз, два, три, четыре. Крутим. Оп, оп, оп. Все и прыгнуть. Здорово. Но ты проиграл, Тро-Тро. Да, ты же не повторил. Ну да. В этой игре ничего нельзя повторять. Так что я выиграл вот так.
Смотри, Лили, Тро-Тро у нас витает в облаках. Он думает о подружке. Его подружка Зои. Он все время хочет играть с ней. О, Зои. Вот бы она на меня посмотрела. Надеюсь, она захочет со мной поиграть. Я так хочу с ней поговорить. Как бы мне с ней поиграть? Она мне так нравится. Хочешь покачаться? Нет, мне и так хорошо. Хочешь покататься? Нет, платье испачкаю. Хочешь поиграть с Тедди? Нет, у меня есть кролик. Вот, это тебе. Какой-то он некрасивый. Хочешь поиграть, Тро-Тро? Ты строишь замок? Да, строю, только он пока маленький. Мне скучно одной, а им двоим кажется очень весело. Тро-Тро, можно мне с вами? Можно. Теперь песка хватит для большого замка. У нас будет отличный замок.